возвращение 34. Все как обычно. Ну, вы просили меня вернуться с собой, я вам это исполнил. Ну, вот что это там. Пойму, конечно. Ну, я вот вернулся, у меня, правда, чуть приболел, поэтому я будет не меньше 6 минут примерно, может, такой. Хотя вчера так, 10 минут поиграл. Не испугался. Сюда вернули штуку. Сейчас покажу. Вот как на старой версии были вот эти звуки, когда ты приземляешься. А тогда их убрали на компьютере. Это только если через Nox. Обожаю, как они какая погода у меня? Вот, у меня вчера, или когда там, позавчера, да, вроде да, было вчера, неожиданно снег, и все-таки позавчера, да, очень много его было, неожиданно, эти 34 уже, ну, и тратить их. Вот убрали, что это не отстает, пока ты куда-либо не врежешься, но кто это будет, пока ты вот так это делаешь, сейчас покажу. Вот в старой версии на компьютере было вот так. Вот так он отставал наоборот. Сейчас он автоматически отстает. Я включусь, когда посмотрю рекламу. Ну вот, ребята. Один раз у меня это 2 часа телефон держался на 24. Да, ребят, я вспомнил. Трейлер старый версии. Еще я написал вот это. Информационную копию. Это, короче, ну, я не решил изменить. Но во-вторых, если подписывайтесь, ставьте лайки. Смотрите без подписки. Видео без подписки у меня смотрели больше. Каналы, если мои видео как-то не больше, да, больше будет
счету уже почти косарь. Думаю, ну я им врежусь, а он просто сквозь прошел. Вот это как? Собака, кстати, красивая, нравится. Да, все, вот так, что-то больше. Не, я просто смотрю, сколько стоит. Что там за подарок? Как думаешь, достойно купить? Я думаю, да. Сколько что не стоит? Посмотрите. Потом будет отдельное видео. Ну, не знаю. Ну, прикольно. Я бы его задонатил, но у меня на телефоне нельзя донатить, к сожалению. Ну, ребят, на этой чудесной ноте давайте закончим. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем до новых встреч.